Друзья мои, всех приветствую на моем канале. Сегодня у нас будет два варианта. Выбирайте, пожалуйста. Можете сразу воспользоваться тайм-кодом. Первый, второй вариант. Сегодня будет расклад на обычной колоде. Мне очень нравится все равно на ней делать расклад. Я надеюсь, что наши мнения совпадают. Но для тех, кому это не совсем нравится, подобный расклад будет в ближайшем будущем на картах Таро. Итак, друзья мои, кто хочет сразу перейти к делу, пожалуйста, воспользуйтесь тайм-кодом. Я всех желающих приглашаю в мою школу, где действуют на данный момент хорошие скидки. Первое. Курс по картам Таро от новичка до мастера, он подходит как новичкам, так и мастерам, которые уже достаточно профессионально гадают на картах Таро. Курс объемный, курс полноценный. Вы можете просмотреть презентационную часть, перейдя по ссылочке. Ссылочка находится прямо под этим видеосюжетом. Вы посмотрите и сами убедитесь, какая программа курса. Насыщенная, детальная, конкретная, абсолютно без какой-либо воды. Курс включает абсолютно все сферы жизни, земные сферы человека. И тема здоровья, и тема магии в картах Таро, и тема отношений, абсолютное описание отношений, работа, финансы, место действия, предметы, явления, ядро значений, поле значений каждого аркана и так далее. И еще определенные моменты, да, подпункты. Друзья мои, если вы хотите действительно стать профессионалом, идти духовным путем и, соответственно, развиваться и получать за это какие-то материальные вознаграждения, милости прошу, двери моей школы открыты. Также действуют скидки на мой обучающий авторский курс по большому раскладу Ленорман. И также на оба курса есть возможность такая приобретать их поурочно. То есть сколько вам уроков необходимо, столько можете приобретать. Но курс по большому раскладу Ленорман, он предназначен для тех, кто уже знает значение оракула Ленорман. Вот так. Это достаточно точечный, это объемный курс, да, но он тематический, он конкретный. А большой расклад Ленорман – это высший пилотаж в знаниях оракула Ленорман. Итак, друзья мои, мы переходим к единичкам. Единички, я вас приветствую. Вы у меня будете червовая дама. Все, что возле вас выпадет, все буду трактовать, все буду говорить, буду слои информации вам показывать, рассказывать, точнее говоря, так как это общий расклад, конечно, будут слои информации однозначно. Какой бы масти вы себя не относили, к знаку зодиака, либо цвет волос, цвет глаз, ваша карта бланка, карта червовая. То есть что первый, что второй вариант. Поэтому не заморачивайтесь. Главное, что вы загадали, и если будет резонанс, именно сейчас вы поймете, что вот подходит, да, прошлое подходит, то, что возле вас происходит сейчас. И важный момент. Вообще, ваше ближайшее будущее. Расклад, может быть, я назову «Стучит, гремит», «На пороге стоит», вот, и так далее. Так, посмотрим, что выпадет сегодня вам, что выпадет червовой даме, чего ждать, может быть, чего опасаться. Итак, червовая дама. Червовая дама. Важные моменты, важные нюансы, на что обратить внимание. Девочки, пока я здесь делаю выкладку, я вам хочу сказать, заваривайте себе какой-то напиток вкусный и, пожалуйста, расслабляйтесь и получайте наслаждение. Так, ждет вас дорога. Так как это общий расклад, буду и трактовать вам, в принципе, опять же, повторюсь, слоями. Первое. Либо вы собираетесь в как казенный дом для решения каких-то дел, ну, в данном случае карта может показывать и работу, либо вы приехали на работу. Но также карта будет показывать еще и дом крестовых людей. Не ваш дом, а дом ваших родителей, дом там вашей подруги, например, вот и так далее. Смотря что в раскладе выпадет, вот так и будем трактовать, в зависимости от того, что выпадет, какие карты. Итак, червовую даму что ждет?
Итак, смотрим. Девочки, скрываете, может быть, какие-то пустые хлопоты, либо какого-то человека-обманщика, например. Вот, пустые хлопоты, напрасные хлопоты здесь могут быть. То есть вы что-то добиваетесь, вы что-то хотите, а оно у вас не получается. Ну-ка, сколько? 4 валета. Очень много каких-то забот у вас, может быть, повседневных дел определенных. То есть что-то у вас в таком роде, что-то крутится возле вас. Да, может быть, какие-то детские хлопоты могут быть, но ощущение идет, что вы чего-то хотите, понимаете, а вот это пока что не приносит плодов и не приносит результатов. Теперь смотрим. То, что карта показывает, то, что я вижу. Так, смотрите, карта чистая вышла. В принципе, мне нравятся карты. Смотрите, для вас идет абсолютно знакомый человек на данный момент. Ну, если бы это индивидуальный расклад был, я бы однозначно сказала, что эта карта мужчину показывает. Видно, что в прошлом у вас были с ним хлопоты при встрече с ним, то есть встреча с этим человеком и какие-то дела вас объединяли. Может быть, общий ребенок у вас есть с этим мужчиной. Если вот описывать этого человека, с большой вероятностью он более, ну, темнее, чем вы. Либо еще можно так прочитать, что вы сомневаетесь в этом человеке, то есть есть определенные сомнения. Потому что и в прошлом выходил его интерес по отношению к вам, вот, или какие-то общие интересы, общие дела у вас, но для вас это шло с какой-то определенной досадой, то есть вот с каким-то опустошением определенным. Вот. И на данный момент этот человек по отношению к вам с определенными надеждами, либо помощью определенной идет. Но еще раз повторюсь, вы как-то сомневаетесь в нем. С другой стороны, можно сказать, конечно, что это какая-то пара людей, да, но здесь и дама еще задействована. Но я вижу четко, что и карты показывают человек, мужчину. Вот. И аж в чем его помощь в денежных вопросах, в достижении результатов именно бубновых, денежных, материальных определенных. Это то, что в его компетенции, может быть, так скажем. То есть вот его надежда. Да, это его уверения какие-то, его планы, вот, его помощь определенная. И вот эти бубновые интересы, это все в вашем интересе, да, касается ваших дел. И в вашем интересе будет еще его, опять же, дела. То есть, что он будет для вас делать? Может быть, он для вас делать что-то будет с бубновым человеком, со светловолосым, либо человек, который может быть как-то связан с бумагами. То есть вам еще поможет не только крестовый человек, но и бубновый человек. Девочки, если вы хотите получить бумагу, деньги какие-то, вам помимо крестового еще поможет однозначно бубновый человек. Ну, здесь карты четко показывают мужчину. В вашем раскладе вышли 4 короля. Это очень хороший знак, это очень хорошее предзнаменование, что вы будете пользоваться как бы мужским вниманием. Плюс ко всему вас может ждать повышение социального статуса. Плюс ко всему карты мужские, это в принципе хороший знак. Когда вот обычно дамы выходят, это не айс, как говорится, а вот короли это хороший знак в данном случае. Это и помощь, это и покровительство определенное, это получение каких-то благ. Это контроль и власть над ситуацией в том числе. Вот, поэтому я уверенно скажу, в будущем вы получите, ну, важная бумага. Опять же, у кого как проиграется. Я вижу важный документ. Вы получите с помощью бубнового человека. Либо это удача, еще так можно сказать. Вас ждет удача в чем-то материальном. То есть вы добьетесь своего, но с помощью других людей в данном случае. Карта это показывает. Вот, в прошлом у кого-то были перемены в семье, может быть, даже перемена места жительства девочки. Вот, что-то вот меняли вы такое. Может быть, квартиры меняли, что-то в доме менялось, может быть. То есть какие-то были перемены. Дальше в будущем у вас будет встреча с благородным человеком, с благородным королем, ну, может быть, казенная личность, а может быть, еще этот человек, ну, вы поедете с ним в дорогу, либо он к вам приедет, например. То есть он идет как с дороги, этот человек.
с дороги. Но если вот этот король Треф является благородным, то есть непосредственно носит там погоны, либо старше вас по возрасту, либо при власти этот человек, то тогда мы можем говорить о том, что у вас будет встреча именно конкретно с этим крестовым королем. Вот. И после этого все равно, похлопотав, встретившись с благородным человеком, с казенным человеком, вы получаете помощь, получаете известие, пакет, бумагу, документ, свидетельство, вот, от а, бубнового короля, скорее всего, здесь. Даже не так от бубновой дамы, как от бубнового короля. Далее, вот вижу, ваши мысли заняты, вы хотите поговорить с крестовым человеком, да, ну так как карты короля показывают король, общий расклад, учитывая, что это общий расклад, карты могут показать либо пару людей для вас, либо даму здесь, но карты показывают короля в данном случае. Вы в планах, вы планируете получить свое, вы надеетесь на разговор, на общение с крестовым королем, да, и получить от него желаемое, то, что вы хотите. Далее выпадает четко вам перемены в отношениях с крестовым королем. Я бы даже сказала, для него идут еще или перемены в отношениях, или перемены в чувствах. Можно еще сказать, может быть, как бы дорога может вас еще разделять, но какие-то перемены вас ждут в отношениях с крестовым королем. Понимаете? Вот. И в будущем также выходит, что по отношению к вам с хорошим расположением, вообще карты хорошие идут, как бы в будущем идет хорошее расположение по отношению к вам людей. Бубновый король идет к вам, опять же, с любезностью и идет, знаете, с каким-то таким расположением, либо помощи тоже в бубновых бумажных делах, тоже здесь карты показывают, но либо если бы, да, вы понимали, кто этот человек, я бы сказала, он будет добиваться, да, он будет проявлять как-то свою любовь, этот человек. Или, ну, можно сказать, еще у вас какие-то дела будут с бубновым королем, и это будет для него архиважно, потому что у него очень хорошее расположение по отношению к вам. Надеюсь, что я вас не запутала. Вот. И вы поняли, о чем идет речь. Я стараюсь, конечно, максимально слои информации читать. Понятно, да? Вот. И получать максимальное количество информации. Так, камера у нас снимает. Снимает, девочки, снимает. А то я так бывает увлекаюсь, что я забываю, что я снимаю, что я так увлеклась этим всем. Так, вот дамы, да, только такие, и девятки только такие. Так, девочки, кто планирует дорогу, да даже если кто-то не планирует, карта говорит о том, что ваша личная дорога будет, она состоится, карты хорошие вышли. Плюс ко всему, если кто-то планирует перемены, карта также говорит о переменах неких в судьбе вашей в ближайшем будущем, я бы так сказала. Вот. Вы остаетесь при интересах крестовых людей, вот, они вами интересоваться будут, и, может быть, у вас какие-то общие дела будут. И при разговоре с крестовым человеком кто-то мог загадывать, конечно, короля крестова. Да, у вас будет разговор. Больше я здесь увидела, конечно, что в вашем раскладе не женщины вышли, а короли первыми. Так, может быть, на данный момент или в самом ближайшем будущем вы можете немножко как тревожиться. Тревога выступает, но, судя по картам, тревога напрасная.
Так, а ну-ка. Да, девочки, идут вам перемены в вашей личной жизни. Вот прям с вашей девятки. Тема любви, тема вашей жизни идет. Это прям стучит в вашу жизнь, стучит разговор с бубновой дамой. Важный разговор о вашей жизни. Встреча с крестовым королем. Может быть, встреча будет пересекаться, то есть ваша с бубновой дамой, и, соответственно, здесь же фигурировать будет крестовый король. То, о чем я вам говорила. Крестовый, королем, крестовый король может выступать и в лице короля пик, судя по сочетаниям карт. И здесь карты, да, могут говорить о том, что именно благородным человеком для вас выступает, казенной личностью, именно вот тот крестовый король, который выходил. Итак, гремит в ранней дороге, прям в скорости для вас идет вот этот крестовый король. Мы, конечно, по-другому можем сказать, да, помощь в казенных делах. Для вас идет два короля, то есть опять же общий расклад, поэтому я читаю именно таким образом. Карты идут замечательные. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, девочки, я вас поздравляю, вы получаете важную бумагу, известие, колоссально весомое. Это как исполнение ваших желаний. Это то, за что вы боролись, за что вы будете бороться. Это то, что касается ваших дел, возможно, надежд на вашего ребенка. То есть у кого есть ребенок, вы получите желаемую бумагу. Аттестат, документ, корочка, свидетельство, вот все что угодно. Но, еще раз я говорю, это касается ваших планов, ваших надежд. Так, дверь открывает вам встреча с крестовой дамой, возможно, в крестовом доме. С бубновой дамой в крестовом доме. На порог ступает. Для вас идет разговор с крестовым королем, важный, обоюдный, взаимопонимание идет абсолютное. Вот они, два ваши разговора. И чем сердце успокоится. Смотрите, чем сердце успокоится. Смотрите, идет для вас первое крестовый король, бубновый король. Вот с какими-то делами, да, и с дорогой. С дороги идет бубновый король с картой работы, обязательств каких-то. И также можно сказать, дорога идет крестового короля, интерес по отношению к вам. Вот этот король крестовый может интересоваться неким бубновым человеком. Также можно сказать, чуть позже вами, опять же идет помощь бубнового человека, но здесь уже в раскладе выходит карта бубновой дамы. Давайте подумаем. Либо бубновая дама еще может помочь в интересах крестового человека. И заканчивается для вас, ну, это может немножко затянуться дольше, чем ближайшее будущее. Плюс ко всему можно еще так сказать, что сердце ваше успокоится конкретно получением денежной надежды и также дальней дорогой. То есть перемены, переезд, дальний путь, вот что-то в этом плане. Смотрите, какая шикарная карта. Я надеюсь, что так и будет. Фактически в вашем раскладе, что по кругу, что сейчас не вышло какого-то негатива, негативной карты, как будто, знаете, как дороги ваши открываются. Смотрите, много дорог вышло в вашем раскладе. Несмотря на то, что все-таки карты показывают, ну, пустые хлопоты пока что, да, под сердцем у вас напрасные дела, пустые хлопоты. Смотрите, какая замечательная здесь карта Солнца, карта также показывает перемены, понимаете? Несмотря на то, что это просто сигнификатор выбора, все, не более того. Так, с крестовым человеком вы остаетесь, получаете от него важное известие, важную бумагу, может быть, предложение какое-то. Вот. И остаетесь вы при встрече с бубновым человеком.
В крестовом доме, но я могу здесь еще по-другому сказать, потому что карта такая выходит. Смотрите, опять же, получение важного существенного документа, бумаги, пакета, сделка какая-то может быть, бубновая встреча, здесь бубновая это бумажная какая-то встреча, это получение желаемого в бумажных делах. И может быть обязательство подписания какого-то договора. Это сочетание еще так можно без фигур прочитать. Единички, вот такой получился расклад, просто шикарный, просто уникальный, шикарный. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выхода следующего онлайн-гадания. Ну, хотите, я вас приглашаю к просмотру второго варианта. Но я бы не рисковала на вашем месте, потому что пусть вот те энергии, которые вышли здесь для вас, единички, пусть они и будут такие, понимаете? Пока что мне неизвестно, какой будет второй вариант. Поэтому останавливайтесь, наверное, на первом. Это мой вам дружеский совет, конечно же. Двоечки, я вас приветствую. Давайте смотреть, что вас ждет в ближайшем будущем, что у вас на пороге, кто у вас на пороге. Не загадывайте себя определенной мастью. Я буду смотреть загаданной мастью вас именно. Можете загадать перед раскладом какие-то вопросы. Вот. Если вы получите на них ответы, значит хорошо. Если не получите, значит в следующий раз получите ответы. Еще не время таким образом. Итак, что ждет червовую даму в самом ближайшем будущем? Что на пороге? Так, хорошо. Смотрите, я бы сказала, вами интересуется какой-то человек крестовый. Я бы сказала, что он может быть не местным для вас. Пока непонятно, это женщина, либо мужчина. Кто это, непонятно. Также можно сказать, у вас какое-то дело идет с дороги. Какие-то дела с дороги могут идти. В дороге, с дороги. Может, вы на рынок поедете. То есть здесь такая деловая карта идет. Так, что под сердцем у червовой дамы? Что на сердце? Так, двоечки, у вас, конечно, посерьезнее расклад идет, чем у единичек. Единичек вообще такой светлый, замечательный. Но мы сейчас будем все смотреть, о чем карты хотят поведать. Так, вы у меня тоже вся в хлопотах, может быть, в делах каких-то, в проблемах. Но также я вижу, что у кого-то из вас может быть двое деток. Ну, либо детские просто хлопоты. Так, вы в дорогах, дороги вас ждут и ждут перемены. Карта тоже идет неплохая, очень даже. Весь негатив, который вот в самом ближайшем будущем будет, неприятности, они отойдут. Они отойдут, это точно. И как-то вот карта говорит о том, что жизнь ваша наладится. У кого-то даже личная жизнь наладится. Может быть, с кем-то перемирие будет. Я догадываюсь, что, может быть, если это есть какой-то воскрестовый король, то вот с ним будет. Но вижу, что ваша жизнь как-то вот идет светлая, осветляется, понимаете? Я не поменяла вот эту, да, карту, что здесь у нас идет прорыв, да, прорыв, карта колесница. Так, под сердцем у вас, ну, это либо проблемы вы таите, опять же, либо детские хлопоты. Дальше. На сердце у вас идут бумажные дела. Ой, либо кто-то учится, либо у кого-то ребенок может учиться. Получите вы известие, бумагу какую-то, либо удачу от бумажных хлопотных дел, ну, попозже.
попозже. Так, у нас здесь, да, можно сказать, выходит бубновая жизнь. Вот. Я думала, фигура не вышла. Идет для вас дама, перемены в отношениях с этой дамой. Вот у кого-то дочь, может быть, либо сестра, у нее наладится личная жизнь в отношениях с мужчиной. Вот. Также можно сказать, девочки, что вас разделяет с жизнью бубновой дамы какое-то расстояние. Так тоже можно сказать. Вот. Дорога ведет вас вот после получения известия, даже может быть от дел, от хлопот, от ребенка бубновой дамы. Здесь вы получаете известие о некой дороге. Дорога казенная идет. Дорога касается жизни бубновой дамы. А как-то жизнь бубновой дамы может пересекаться с жизнью крестового короля здесь. Вот. Также у вас в отношениях с крестовым королем будут какие-то перемены, встреча, либо вы поедете туда, где он живет, именно к крестовому королю, либо уже поехали, например, тоже может быть так. Кто-то скажет, знакомы ли вы с крестовым королем? Да, и с бубновой дамой однозначно, да. В прошлом с бубновой дамой был разговор, в прошлом у вас были встречи с крестовым королем, то есть пересечение было, это 100%. Кто-то долгое время был одинок, какие-то неудачи были, то есть ваши планы, они как рушились. Вот. Кто-то болел, но пришло выздоровление. В один прекрасный момент как-то, может быть, и надежды ваши оправдались после полосы неудач, я вам хочу сказать. Понимаете? Вот, в будущем, думаете вы о крестовом короле, о его доме, о его семье, о его окружении определенно. В будущем у вас будет разговор с крестовым королем. Разговор может состояться либо при казенных делах, либо этот разговор будет тяжелый, неприятный. Но почему-то этот разговор ведет к вашему умиротворению, к тому, что ваша личная жизнь налаживается, идет какой-то светлый путь для вас. То есть разговор действительно, наверное, будет очень серьезный. Вот так вот. Очень такой, который предстоит, да, может быть, расставить точки над «и», может быть, придется выяснить что-то. Дальше ждет вас какая-то злодейка. Злодейка, которая вам даже вот что-то переходила дорогу в ваших надеждах, в получении вами желаемого, а также будет переходить дорогу в общении с мужчиной, с крестовым королем. Будет у вас обида на эту даму. Она прям идет с негативной картой, я не скрою это. Но все равно даже после этого у вас будут дела с крестовым человеком, и вы либо какой-то денежный интерес получите, либо какую-то помощь, либо бумагу от крестового короля, либо он поможет вам в чем-то добиться вот какого-то документа, да, либо можно еще сказать, поможет добиться интересов или желаемого некой бубновой дамы. Вот так еще можно сказать. Так. Ну, смотрите, 4 девятки, да, чему-то можете и удивляться с одной стороны. 4 девятки все же указывают и на улучшение все-таки в личной жизни. И также определенное количество также определенных карт указывает также на то, что что-то вот какие-то перемены в личном должны быть. Так. Все-таки 2 короля всего лишь. 2 дамы. Всего 2 дороги, да? Так, а ну-ка. Остаетесь вы при своей семье? Давайте так посмотрим. Здесь важно отобрать. Красное с красным. Хорошо. Так, своя семья будет вас интересовать, ваше окружение.
Дальше ждут вас дела с семьей, с домом, ну, крестовых людей. Может быть, с тем же мужчиной. В тревоге вы будете, волноваться будете в ближайшие дни, но я вижу волнения напрасны. Просто будут у вас какие-то дела, заботы. Вот, разговор вам крутится с крестовым королем. Так. Так, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Итак, стучит, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает, чем сердце успокоится. Смотрим и так. Так, ну, смотрите, сейчас весь расклад выложу, здесь как-то как другая карта идет немножко. Другая информация, такая достаточно весомая. Смотрите, во главе всего идет бубновый король. То есть начнется все с каких-то дел именно с бубнового короля. Но я вам советую не доверять этому человеку, потому что надежды на него могут оказаться пустыми. Он может вас обмануть, этот человек. Изначально может показаться, что напрасные хлопоты либо обман со стороны крестового человека, ну, крестового короля, будем так говорить. Вот. Но вы получите желаемое от крестового короля с большой вероятностью. От его окружения, от его семьи, потому что я вижу, ваше сердце успокоится этой картой. В вашем раскладе вышло 4 туза. Смотрите, ваше какое-то важнейшее, главное желание может исполниться. Это не говорит о том, что надо сидеть и ждать, пока оно исполнится. Это нужны действия, потому что здесь карты показывают, ну, как факел. Факел в данном случае это энергия, да, это даже вот карта колесница в данном случае это достижение энергии, какого-то результата с помощью движения, управления движущими силами, то есть то, что вам может помочь и теми, кто вам может помочь, то есть дергать постоянно кого-то. Но большая вероятность получения главного вашего желания. Дальше. Это насчет бубнового, да. Вот, смотрите, давайте пока его разберем, бубнового, потому что здесь важно, с него карта начинается. Я вижу, так, стучит, гремит, на пороге стоит у вас разговор с бубновым королем, прям в скорости, в скорости. Тоже какое-то, ну, может быть, не конечное, а промежуточное получение желаемого. То есть от разговора с бубновым человеком, да, вы получите что-то желаемое, и вот как пойдут, как знаете, какие-то перемены у вас в ваших надеждах. Если вот в прошлом вы увидели ваши надежды, точнее не видели, я вам говорила, что ваши надежды как были закрыты, ваши планы, исполнение ваших надежд, понимаете, карта судьбы ваша закрыта была, то здесь вот она откроется. И встреча у вас будет, может быть, встреча онлайн, может, ну, вижу, что в вашем доме это будет, именно в вашем доме. Может быть, кто-то из ваших родных встретится с бубновым человеком. Ну, вот так вот. Ну, хлопоты у вас, дела будут какие-то, объединяя с бубновым человеком, вот так.
Дальше, это мы рассмотрели Бубнового. Теперь смотрите. Вот благородный человек идет, благородный король. Но я думаю, что он темноволосый. И этот человек, я думаю, что это крестовый мужчина. Опять же, может в чем-то вам помочь. Вы получаете от него казенные дела. Вот, я вижу заинтересованность этого человека крестового во встрече с вами, да, какая-то любезная встреча будет у вас с крестовым королем при казенных делах. Решатся какие-то казенные дела. Вот помните, я выходила, я говорила, что каких-то интересов вы добьетесь с помощью крестового короля. И здесь карта выходит. Карты показывают, может, он будет посредником в определенных казенных делах. Казенные дела могут говорить еще о том, что вы можете к мастеру обращаться и чистку получать. Понимаете, в чем дело? Потому что вот я замечаю, что вот это могут карты говорить. Единственное, вы можете на крестового короля, ну, злиться. То есть вы будете как-то недовольны этим человеком, недовольны его делами какими-то, вот в таком плане. Но все-таки в будущем вы им успокаиваетесь, и у вас будут общие дела. Сначала как-то не совсем будет все получаться, но потом получится. Так, это мы разобрали. Теперь давайте так пройдемся. Стучит, я вам уже сказала. Благородный король, да, и получение, ну, этот крестовый с большой вероятностью, получение желаемого от казенных дел. Может быть, от чистки, еще раз говорю. Вот, гремит, я говорила, гремит это важно, это, опять же, получение желаемого, также встречи в казенном доме. Да, можно еще сказать, здесь, конечно, будет у вас свидание с крестовым человеком при какой-то грандиозной выпивке, да, может быть, какой-то праздник, например, но я немножко здесь другую ситуацию вижу. На пороге стоит получение желаемого и небольшие какие-то перемены, сдвиги, а может быть в денежных делах, в денежных каких-то материальных. Дверь открывает вам, то есть какие-то возможности, встреча все равно с бубновым человеком, либо бумажная встреча. На порог вступает для вас ну, какие-то пустые надежды и помощь бубнового короля, и в то же время перекрывается делами с крестовым человеком. И чем сердце ваше успокоится, вот здесь важно. Здесь важно. Бумажные дела, опять же, бумага, пакет важный. И все будет, вы будете в интересе. Все будет касаться ваших интересов. То есть вот они, все равно бумагу получаете, да, подписываете что-то, получаете. Это дает вам, опять же, какую-то бумажную волокиту. Может быть, вы и получать, и платить кому-то будете. Вот. И в то же время вы получаете желаемое. Вот карта здесь так говорит, карта хорошая, кстати говоря. Несмотря на то, что по кругу вышло, оно как бы отходит. Но здесь в преобладании идет именно казенное что-то. Казенное получение желаемого. Так, ну давайте посмотрим. Вот почему-то он идет с пустыми хлопотами, этот бубновый, все равно. Ну, видите, они отошли, эти пустые дела. Так, получите вы ваши интересы при встрече бумажной, либо при встрече с бубновым человеком. Вот так я скажу. Либо решаться какие-то ваши бумажные дела, да. Так, двоечки. Вот такой у вас получился расклад. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выхода следующего онлайн-гадания. Я премного благодарна за то, что вы со мной. Я очень люблю выходить на свой канал вот, с видеосюжетами, чем-то, может быть, вас удивлять. Это очень хорошо, если идет резонанс. Я очень буду рада, если вы получите действительно вот резонанс какой-то вот, от моих гаданий и какие-то подсказки в том числе. Всех вам благ, добра, любви, открытых жизненных дорог, друзья мои, исполнения ваших заветных желаний и побыстрее. Всего вам светлого, доброго. До новых встреч, до новых видеосюжетов. Пока-пока.